Международный день вызволения везня у фашистских концлагеров отзначили на первые дни. Под час войны на оккупированной территории Беларуси фашистами было створено больше за 260 лагеров смерти. 14 из них были детячие. Этот день отзначили и у Брестем. Протяг репортажи Мария Вячорка. Дахау, Заксэнхаузен, Равенсбрюк, майданак гэта назвы гарадоў. І для адны гэта проста назвы, а для іншых сімвал бесчалавечнасці і болю, які давялося перажыць. По далеко неполных данных, у лагерах смерти на территории Беларуси нацисты знищили амаль полтора миллиона человек. Буйнейшими концлагерами на территории Беларуси были Тростянец, Минская гета, Азарычи. 11-го красовика неполнолетние вязни фашизму собираются для этого помника, кабушиновать память сябров, которых уже немало у живых, и сустраться с теми, кто еще живы. Возрастной ценз сейчас где-то 84 года. Это малолетние узники фашизма. Естественно, что это люди преклонного возраста. Многие из них уже ходить не могут. Это мы, насколько можем, стараемся помочь вот этим, особенно лежачим. Четыре с половиной тысячи неполнолетних вязнев фашизму проживая зараз у Брестской в области. Для их день вызволения – это другой день народжения, а свято памяти вязнев концлагеров не соступая по значности Дню Перамоги. Пищи, воды, медицинского, никакой помощи, этого ничего не было абсолютно. Вот пригреет солнышко, болотная земля растает, ну вот начерпаешь какой-то там жестянкой, что мы могли найти, и это была наша вода. А ели, что ели, какие-то сухари были в карманах, ну что могли принести в карманах, потому что если кто-то нес какую-то котомку за плечами, ее тут же на входе в лагерь. Срезали. Некоторые в мире пытаются исказить историческую правду, в том числе историческую правду о Великой Отечественной войне. И вот пока живы участники войны, пока живы узники фашизма, очень важно, чтобы они, эти живые люди, донесли всю правду о войне, о тех бедах, которые принес фашизм миру молодому подрастающему поколению. 1418 дён и ночей довжилася война. Беларусь унесла великий уклад у огульную перемогу и заплатила за ее высокую цену. Мария Вачорка, Миколай Ковалев, областные новины, Брест.